Главные события среды 17 июля в материалах наших корреспондентов. Это итоги дня. В студии Петр Васильев. Здравствуйте. Вот основные темы. На помощь в борьбе с лесными пожарами в Якутии приходят долгожданные осадки. За счет обильных дождей ликвидировано возгорание в Нерюнгринском районе. По всей республике продолжают действовать 155 очагов. Остается напряженная ситуация с лесными пожарами в Ленском районе. Все они находятся в авиазоне, дорог к ним нет, доставка людей осуществляется вертолетами и самолетом Ан-2. Когда овчинка действительно стоит выделки, свыше сотни оленьих шкур отправлены в зону проведения специальной военной операции бойцам из Якутии. Расскажем, как применяют шкуры на передовой. Сотрудники полиции вновь призывают граждан проявлять бдительность. На этот раз оперативно-профилактические мероприятия проходят в Нерюнгре. Теплоснабжающая организация «Алдана» продолжает подготовку объектов к зиме. В этом году ремонтная программа составляет 48 миллионов рублей. На территории Якутии действует 155 лесных пожаров. Работы по тушению проводятся на 63 из них, площадью около 400 тысяч гектаров, включая Алекминский природный заповедник. Локализовано 3 природных возгорания. С начала суток обнаружено 2 лесных пожара площадью 89 гектаров и 1 ландшафтный пожар в Устьянском районе. Ликвидировано 16 лесных пожаров. Самолет-зондировщик сегодня работал в Вилюйском районе. За счет обильных осадков ликвидированы возгорания в Нерюнгринском районе. Также дожди наблюдаются в Алекминском и Усьмайском районах, что положительно влияет на пожароопасную обстановку. На северо-востоке республики зафиксирована высокая температура, ветровая нагрузка и дефицит осадков. Соответственно, в Абыйском, Алайховском и Устьянском районах ситуация остается напряженной. С начала пожароопасного сезона в Ленском районе зарегистрировали 19 пожаров. На сегодняшний день действует 11. Общая площадь, пройденная огнем, составляет 2571 гектар. В тушении задействованы силы 26 человек Якутлесресурса, 11 человек авиалесоохраны и 42 мобилизованных. Обстановка на территории района сложная. Все пожары находятся в авиазоне. Дорог к ним нет. Доставка людей осуществляется вертолетами и самолетом Ан-2. Из-за сильной задымленности несколько дней воздушные суда не могли вылететь на пожары. В районе введен режим ЧС, ограничен въезд жителей в леса. На данный момент администрация района проводит работы по мобилизации населения. На данный момент привлечены 42 мобилизованных. Порядка 30 человек находится в готовности. Добровольцы заключают договора с Якутлесресурс и договора с муниципальным образованием Ленский район. Администрация обеспечивает мобилизованных одеждой, продуктами питания, техникой, инструментами, материалами. Навигация по северным рекам Якутии тем временем продолжается. Всего планируется завести 1 миллион 250 тысяч тонн груза. Уже отгружено 559 тысяч тонн или 44,7% от плана. В настоящее время по рекам уже завезено 405 тысяч тонн, что составляет 32% от плана. В арктические районы планируется доставить 350 тысяч тонн. Как было отмечено, в прошлом году якутские речники испытывали трудности с доставкой грузов по реке Яне. Если сравнивать с прошлым годом, аналогичным прошлым годом, для нужд Республики Саха-Якутия отгружено 503 707 тонн или 39,6% от плана. И доставлено 408 238 тонн или 32% от плана. Но, как и в прошлом году, у нас на правительственном контроле находится навигация по Арктике. Президент России Владимир Путин во время послания Федеральному собранию объявил о создании новой программы для участников специальной военной операции под названием «Время героев». Проект реализуется совместно с Российской академией народного хозяйства и государственной службы. В чем его суть, знает Вероника Таюрская. С 1 марта программа «Время героев» начала свою работу. Подготовка участников спецоперации для последующей работы в органах государственной и муниципальной власти является главной целью программы «Время героев». Проект предполагает обучение современным методам и технологиям управления, командной работе, личностное развитие. Все это необходимо для дальнейшего получения высшего образования. Наставниками для первых участников программы стали руководители правительства, администрации президента, федеральных министерств, ведомств,
главы регионов и крупнейших компаний. Есть несколько этапов. Сейчас мы проводим прием документов, которые можно сделать через пункт дистанционной оценки, который у нас недавно открылась. Город Якутск был включен недавно только. Также можно через сайт «Время героев». Подробная информация есть на сайте времягероев.рф. По тому, как анкеты уже подают, приходят на тестирование на управленческие качества. В дальнейшем, если проходит полностью отбор, получает возможность обучения с сентября месяца, например. Мы сейчас на данный момент, на следующий год только отбор проводим. Для участия в первом сезоне программы отобрали 83 участника, из которых 4 женщины и 20 героев России. Само обучение состоит из 4 очных модулей по 30 дней и будет длиться 2 года. 27 мая 2024 года стартовало обучение первых участников программы. 2 июня участники программы на борту ледокола «50 лет Победы» отправились к Северному полюсу, где продолжили свое обучение. Кроме пункта отбора слушателей для участия в программе, Фонд «Защитники Отечества» ведет свою работу по многим направлениям. Со всеми любыми вопросами, касаемым участия в специальной военной операции, как по мерам соцподдержки в основном обращаются, а также по устройству детей в учебные заведения, начиная с детских садов, заканчивая с поступлением в учебные заведения после школы. К нам обращаются по линии, по получению санаторного курортного лечения для родителей военнослужащих, также по прохождению медобследования личных. Напомню, что для участия в программе необходимо соответствовать следующим требованиям: гражданство России, управленческий опыт, наличие высшего образования, иметь статус участника СВО. Вероника Тырская, Екатерина Амосова, Владимир Павлов, Якутск. Снарядить самым необходимым в зону проведения специальной военной операции отправляется очередной большой груз, чтобы доставить ценные вещи для военнослужащих. Как скоро получат ценный груз бойцы, знает моя коллега Надежда Саханская. Военнослужащие Якутии всегда обеспечены всем необходимым. Гуманитарные грузы направляются в качестве дополнительной поддержки. Процесс сбора и отправки контролирует единый координационный центр. Сейчас на передовую отправляют партию автомобилей и предметы первой необходимости, а также сети, сплетенные обществом, боевые шелкопряды. Фура из Якутска своим ходом отправится до опорного пункта Новоазовск. Впереди несколько городов России, через которые пролегает длинный и важный путь. Одна из остановок будет рядом с Ростовом-на-Дону, где будет оставлена часть ценного груза. И финальная точка в Донецкой Народной Республике. Отдельное место в транспортировке занимают оленьи шкуры. Они могут быть полезными для наших бойцов. Под натуральным мехом животного заметить человека сложно даже вооруженным глазом. Машины тоже ребята там все получат. Будут использовать по назначению. По шкурам что могу сказать? То, что ребята тоже будут пользоваться. Отличный, как укрывающий материал, подстилающий. То есть к осени кто-то будет готов уже конкретно. Большой вклад сделала и компания «Сахабулт». Не секрет, что в Якутии периодически проходят акции по сбору вещей для нужд СВО. В этот раз отправляют свыше 100 оленьих шкур. Отправке предшествует обработка и выделка высшего класса. Из оленьих шкур делают палатки, шалаши, чтобы скрываться от тепловизора. Также мы разрабатываем дополнительные продуктовые линейки по военизированной одежде, по товарам двойного назначения. Двигаемся в этом направлении. Оленья шкура легка в переноске, ее можно использовать как лежанку или подушку для сна. Впрочем, некоторые говорят, что мех оленя помогает восстановить кожные покровы, что очень привычно для жителей тундры. И, конечно, сухая, теплая оленья шкура будет напоминать тепло родного дома. Надежда Саханская, Георгий Григорьев, Якутск. Ход строящихся объектов в регионе обсудили во время заседания оперативного штаба под председательством главы республики. В частности, были подняты вопросы, связанные с реализацией проектов по улично-дорожной сети микрорайона «Звездные», а также работы по реконструкции больничных комплексов в Нерюнгре. По итогам совещания Айсан Николаев дал соответствующие поручения по дополнительному финансированию. Напомню, в этом году в Якутии планируется ввести 76 объектов социального назначения.
По уличной дорожной сети особое внимание было обращено к части того, что своевременный ввод в эксплуатацию строящихся дорог, синхронизация с ресурсоснабжающими организациями. По нюрнбергским объектам были вопросы, связанные с финансированием и выполнением хода работ по контрактации. Необходимо отметить, что основные виды работ по вводимым объектам уже законтрактованы, работы ведутся активными темпами. Полиция вновь призывает граждан проявлять бдительность. На этот раз оперативно-профилактические мероприятия проходят в Южной Якутии. Такая работа направлена на предупреждение хищений денежных средств, которые совершают дистанционным способом. Продолжит тему Ирина Жданова. Сообщают, что с вашего счета пытаются снять деньги, оформить кредит, просят продиктовать СМС-код. Немедленно прекратите разговор. Это мошенники. На улицах города сотрудники полиции и волонтеры. Их совместная работа заключается в том, чтобы еще раз напомнить нерюнгринцам о правилах личной финансовой безопасности. Мы за сотрудничество во всех сферах, чтобы все вместе, все население прям работало. В этом нам сейчас помогают граждане. Сегодня, раздавая памятки, мы заметили такую особенность. Никто не отказывался. Все понимают важность этой акции, понимают, что каждый не застрахован от этого. Каждый может попасться. Поэтому я считаю, что сегодня мы сделали очень хорошее дело, ознакомив где-то порядка 50 людей, наверное, с правилами безопасности в сети. В специальных буклетах, которые раздали прохожим, описаны основные схемы обмана, виды мошенничества, а также алгоритм действий, которому необходимо следовать, чтобы не стать жертвой обмана. В устной беседе сотрудники полиции рекомендуют незамедлительно сообщать в правоохранительные органы обо всех подозрительных случаях и никому не передавать свои личные данные. Сотрудники полиции снова призывают граждан проявлять бдительность при общении с незнакомцами по телефону, а также в социальных сетях, никогда не следовать указаниям незнакомых лиц, звонящих по телефону, кем бы они ни представлялись, сотрудниками полиции, сотрудниками банка, сотрудниками ФСБ и так далее. Призываем не отвечать на звонки с незнакомых номеров, особенно поступающих в мессенджерах WhatsApp, Telegram. На сегодняшний день в районе зарегистрировано 83 заявления о дистанционном мошенничестве. Общий ущерб составляет почти 60 миллионов рублей. Ирина Жданова, Екатерина Кривошеева, Вадим Барашков, Нерюнгрин. 11 регионов Дальнего Востока и федеральные министерства представят свои ключевые проекты на выставке «Улица Дальнего Востока», которая состоится в рамках Восточного экономического форума 2024. С 3 по 6 сентября выставка будет доступна для участников форума, а 7 и 8 она откроется для всех желающих. В настоящее время ведется обновление внешнего вида павильонов и содержательного наполнения экспозиций. Якутия полностью пересмотрела дизайн павильона. В этом году он будет олицетворять жаркое лето Якутии. Центральным объектом станет Алтан-Сергея, традиционная якутская коновязь, место обрядов и получения благословления. В Якутии тем временем продолжается работа по реализации программ нацпроекта здравоохранения. Новые поликлиники и больницы строятся в самых разных районах республики. Но существующие проходят необходимую модернизацию, а также полное техническое обновление. Подробнее об этом расскажет Тимур Колмогоров. Яркие цвета, красочные стены, герои из детских сказок и мультфильмов встречают детей и их родителей в детской поликлинике медицинского центра Якутска. Дети проходят качественное обследование, а самое главное – хорошее лечение с применением современного оборудования и введением новых программ. В нашем учреждении прикреплены 30 тысяч детского городского населения, что составляет 1/3 всего городского детского населения. Ежегодно мы внедряем минимум по одному проекту. Например, мы активно работаем по проекту профилактический осмотр детей до 1 года. Поликлиникой проводится увеличение охвата посещения детей с профилактической целью. От получения прививок до поступления на санаторно-курортное лечение. У нас для этого с июня месяца открылся кабинет выдачи справок и направлений. То есть даже без записи можно обратиться в поликлинику. И в этот же день ребенок получает все необходимые анализы, сдает, и на следующий день этот кабинет их записывает повторно, и они сразу переходят за готовым направлением.
За последние 5 лет поликлиникой было получено 35 новых единиц техники, от офтальмологического оборудования до нового рентгенаппарата. Также была оборудована специальная детская комната лечебно-оздоровительной физкультуры. Свое развитие в детском здравоохранении проходят бережливые технологии, где максимально сокращаются любые виды потерь при оказании медицинской помощи. Все это стало возможно в рамках реализации программ нацпроекта здравоохранения. В основном работаем по приказу Минздрава. Основной приказ у нас 514. Получается, у нас дети проходят именно специалистов. В один день, например, у нас медосмотр именно месячников и годовичков. То, что вот комфортно, потому что они в один день могут всех пройти. Получают анализы специалистов и УЗИ-скрининг. Жители столицы, которые уже не первый год проходят медосмотры вместе со своей семьей в данной поликлинике, положительно высказались о качестве проводимых услуг. Очень хорошая поликлиника. Врачи принимают по записи, что удобно для посетителей. Нет больших очередей, и мы довольны качеством и организацией процесса приема граждан. Мы сейчас в офтальмологу записаны, там хорошее оборудование есть. Да, хорошо оцениваю. Мы подходили с сыном этого врача, обращались, они сразу посмотрели и сказали, что направили этого анализ сдавать. Мои дети все здесь родились, а всегда мы здесь обращаемся. Модернизация и техническое обновление детских больниц и отделений повышает шансы на успешное выявление и лечение болезней, которые иначе могли бы вызвать осложнения у детей. К концу 2024 года планируется ввести в работу 29 новых детских больниц и корпусов. Тимур Калмогоров, Нюргун Старостин, Якутск. Оперативный штаб Якутии продолжает свою работу по дополнительному обеспечению оснащением и снаряжением участников специальной военной операции. На данный момент к территориальным опорным пунктам отправлены 3 единицы техники и гуманитарная помощь от организаций и предприятий республики назначенного места. Также в Москве на военно-техническом форуме «Армия-24» будет представлена продукция двойного назначения от СВФУ и других местных разработчиков. Продолжаются разработки новой продукции двойного назначения местными производителями для наших бойцов. Это транспортная техника, твердотопливные котлы длительного горения с генераторной установкой, производство Якутского котлового завода, маскировочные и противоосколочные материалы и изделия, перископные прицелы, бинты и с разнозаживляющим эффектом, рационы питания, различные нанополимерные изделия, разработанные СВФУ. Теплоснабжающая организация «Алдана» продолжает подготовку объектов тепловодоснабжения к зиме. В этом году ремонтная программа основного поставщика коммунальных услуг теплоэнергосервиса составляет 48 миллионов рублей. Но этого, по мнению специалистов, недостаточно для решения всех запланированных эпизодов. В тему погрузился Руслан Павлов. В этой части города Алдана теплоснабжающая организация ведет замену теплосетей, которые снабжают водой и теплом детский сад, школу и окрестный жилфонд. Только на этом участке заменить нужно 250 метров трубы. В этом году порядка 3 километров трасс будут заменены. И ремонт, общий ремонт по всей нашей ремонтной программе 48 миллионов мы в этом году освоим на ремонт. Ремонтная программа по подготовке объектов тепловодоснабжения к зиме этого года охватывает не только теплосети. Работа идет на котельных, в жилфонде, учреждениях. Как всегда, латаем, смотрим, собираем. Что-то поступило, промываем сети, промывка домов идет. Не хватает денег. Да, это очень большая проблема. То, что постоянные огромные долги, управляющие компании эти деньги собрать не могут, это все уходит в задолженность, потом эти управляющие компании меняют свои вывески, названия, долги эти остаются, это все очень негативно влияет как раз на выполнение ремонтных работ. И все равно это накапливается. Хотелось бы выполнять больше, но, к сожалению, мы не можем, не хватает денег выполнить все необходимые работы.
Несмотря на дефицит оборотных средств, в теплоэнергосервисе заверяют, что в рамках финансирования проведут все необходимые и запланированные работы. Это позволит войти в отопительный сезон по графику и предоставлять населению качественные услуги, за которые, как подчеркивают коммунальщики, нужно исправно платить. Руслан Павлов, Сергей Шипачев, Алдан. Всех ценителей искусства объединила творческая встреча в Национальном художественном музее с живописцем Кириллом Гаврилевым. Мероприятие состоялось в рамках программы выставки «Время мамонта», организованной совместно с Академией наук Якутии и Национального художественного музея. О чем говорили на выставке и какая из его работ стала ключевой, расскажет Даяна Федорова. Красота крайнего севера Якутии, как ее видит Кирилл Гаврилев, художник-живописец. Он пишет картины, вдохновляясь сельскими пейзажами и просторами природы. За многие годы в его коллекции множество картин и огромный опыт работы. Художник смотрит глазами, а видит мозгом. Поэтому метод, я использую умозрительный метод видения мира. Умом человек видит больше, дальше, глубже. Если нацелен действительно создать произведение искусства, да, думает, что-то хочет открыть или писать и так далее, интересное, красивое, да, тогда он должен это все время изучать, читать. Сейчас он делится своим уникальным даром со студентами художественного училища и ценителями искусства на творческих вечерах. На встрече он рассказал о том, что является для него источником вдохновения, и о художественных поисках. В необычном пространстве выставки «Время мамонта» расположились множество картин, однако особое внимание здесь уделяют работе под названием «Бесконечность». Поэтому мы сейчас узнаем, почему же эта картина названа «Бесконечность». Прошлое время, время мамонтов – это одно время, одна точка. И теперешняя современная – это чайка, которая в бесконечной тундре, да? Это вот второе современное время. Прошлое и настоящее. И вот что нас связывает? Бивень мамонта, да? Из недров, да? Якутия, будучи одним из самых холодных регионов в мире, славится находками, особенно бивнем мамонта. В залах музея расположились палеонтологические находки якутских ученых во время раскопок и экспедиций. Выставка у нас временная, и продлится она до 13 октября 2024 года. Здесь представлены экспонаты Академии наук палеонтологические эпохи мамонтовой фауны, флоры, и также представлены работы современных художников, живописцев, графиков, творчество которых питается вот тем далеким временем. Выставку дополняют и другие произведения художников, а также косторезные композиции и ювелирные изделия, которые ярко воссоздают древнюю эпоху. В рамках выставки запланирован цикл творческих вечеров. В ближайшее время состоятся встречи и с другими, не менее талантливыми художниками. Даяна Федорова, Нюргун Старостин, Якутск. В Якутске стартовал открытый всероссийский турнир по вольной борьбе среди юношей до 16 лет в честь олимпийского чемпиона, трехкратного чемпиона мира, заслуженного мастера спорта СССР Павла Пенигина. Подробнее о соревновании расскажет моя коллега Марфирина Алексеева. Турнир имени Павла Пенигина проводится с 2018 года и считается самым масштабным соревнованием по вольной борьбе в республике среди юношей. 534 участника из Якутии, Бурятии, Тывы, также Забайкальского, Красноярского и Хабаровского краев, Иркутской и Амурской областей и Еврейского автономного округа. Турнир проходит в личном зачете среди 17 весовых категорий. Вольная борьба у нас спорт номер один. Поэтому она развивается по течению развития времени. Поэтому мы как бы тренера и вот спортсмены все хотим, чтобы наши ребята прославляли не только в детском спорте, но и в большом уровне. Самое главное, наша цель – совместная комплексная работа, чтобы была олимпийская медаль. Самое главное, чтобы ребята любили данный вид спорта, вот, и чтобы всегда не унывали от поражений, это все учит к лучшему. Задачи тренеров совпадают и с целью юных спортсменов. Вдохновленные победами именитых борцов-якутян, ребята стремятся к Олимпу. Стать олимпийским чемпионом Олимпиады и стать мастером спорта России. Я тоже хочу стать олимпийским чемпионом, стать мастером спорта России, выиграть Евро и все. Скажите, пожалуйста, знаете вы, кто такой Павел Павлович Пенигин? Да. Кто
Чемпион. Трехкратный олимпийский чемпион Олимпийских игр. Он вас вдохновляет, да? Да. Мой папа боролся, он выигрывал у соревнований Пенигина, и Пенигин его держал. Ты гордишься папой? Да. Большим преимуществом турнира являются правила его проведения, которые трактуются по старым нормам. Это выбывание после 2 поражений. Значит, спортсмен, если даже проиграл, он 2 раза гарантированно он сборит. А по новым правилам, если ты проиграл 1 раз, ты можешь уже вылететь. Поэтому для ребят, которые займут 1-е, 2-е, 3-е места, это они отборются где-то 5, 6, 7 раз они будут бороться. 19 июня турнир продолжит международный этап по вольной борьбе среди юношей до 18 лет. Участие примут борцы из Беларуси, Казахстана, Кыргызстана, Монголии, также из Якутии, Дагестана, Ингушетии, Чечни, Брянской, Калининградской и Московской областей. Соревнования будут обслуживать 34 квалифицированных судьи. Марфелина Алексеева, Аэлита Махно, Якутск. Таким увидели этот день наши корреспонденты. Ну а я с вами прощаюсь. До встречи.